качество сборки автомобиля. Если они за 7 лет научились делать так, хочу увидеть, каким он будет еще через 7 лет. Все аккуратненько подогнано, работает. Прекрасный руль. Хорошее ощущение. По крайней мере, к тому, к чему прикасается рука всегда. Здесь все жесткое, понятно. Зазорчики маленькие, кнопочки аккуратненькие, все нажимается, все работает. Вот это вообще роскошная вещь. Честно, вот это могло быть в автомобиле европейском, такого гольф-класса. Без стыда, хорошая графика, хорошее управление, много всяких функций. DVD, телевизор, навигация. Да. Что еще нужно за такие деньги? За такие деньги этого всего не получишь. Нужно покупать по отдельности, чтобы получить два автомобиля по цене. По цене одного. С6. Ційним покупцям С 6 запропоновані кілька цікавих опцій, зазвичай доступних лише в автомобілях преміум сегменту. У першу чергу це система інтелектуального ключа, яка дозволяє запускати мотор за допомогою клавіші старт-стоп. Крім того, кросовер обладнується дворежимним електричним люком та бічними дзеркалами з підігрівом та функцією складання. Комфортом екіпажу опікується двозонна автоматична система кондиціонування: круїз-контроль, камера заднього виду з великим дисплеєм на центральній Консолі та парктронік, крім того, передбачена навіть функція підсвічування зони посадки. Далі кілька слів про безпеку водія та пасажирів 30 грудня 2011 року. Китайським дослідницьким центром автомобільних технологій були оголошені результати краш-тестів лінійки автомобілів місцевого виробництва. Кросовер Бівай тоді отримав найвищий бал 5 зірок зіроку рейтингу надійності CM Cup. Таким чином S6 став першим китайським автомобілем моделі класу SUV з з п'ятіз. Зірковим рейтингом безпеки, як показує досвід, такий рівень конвертується у непогані зірки навіть на тестах Євроенкапу. У ході випробувань на батьківщині автомобіля було відзначено, що BYD S6 має доволі міцний і безпечний кузов. Система поглинання удару Росією енергією зіткнення без суттєвої деформації пасажирського салону. При цьому всі подушки і шторки безпеки спрацьовують своєчасно. А манекени, що знаходяться у салоні під час тесту, не отримують будь-яких очевиг. выдных пошкоджень Машина создана и культивирует очень спокойную езду. Я понимаю, что в Китае все ездят так, поэтому мне неизвестен ни один китайский автомобиль, который ездит по спортивному остро и который заводит. Вот, например, комфорт езды, если откинуть упоминавшуюся мной шумоизоляцию, жиденькую очень. От мотора первым делом, немножко от шумов ветра, немножко от дороги. В общем, автомобиль глотает любые ямы и может называться комфортным. Причем ямы такие, что когда вы съезжаете на грунтовку, типичное направление украинских дорог, можете просто ехать в полный газ. Вот там мощности и момента хватает ям он не замечает. У него, конечно, 190 мм дорожного просвета, что для внедорожника скромно, но для переднеприводного кроссовера, а он переднеприводный, с головой, здесь, дальше, даже, здесь даже, больше впечатляет не дорожный просвет, а свесы кузовные, передние и задние, и огромные пространство в нишах колес для того чтобы они там как угодно себе прыгали, не доставляя неприятностей ни кузову, ни пассажирам. Что меня вдохновляет, так это то, что на щетках написано Bosch. Настоящие бесповодковые щетки. Bosch отметился своим присутствием в этом автомобиле, но и много других мировых производителей. Это значит, что комплектующие здесь достойного качества, и те три года гарантии, либо 100 тысяч, которые дает импортер, должны вселять уверенность, в том, что за 7 лет B1 научился делать не только пригодные для жизни комфортные автомобили, но еще и те, которые долго служат. его я не нашел в С6, так это спутника погонять от души по дорогам. Но является ли это минусом? По моим наблюдениям, половина владельцев BMW по утрам пьют вместо чая валерьянку. Да и большинство людей воспринимает, мне кажется, наши слова о динамичности, об ускорении, о, о чуткости руля, как пустой звук. Вот эти люди, проходя мимо салона «Биводи», Трудом удержаться, чтобы не заинтересоваться вот таким количеством автомобиля за такие деньги. С другой стороны, это уже деньги. Это уже деньги, и люди не всегда ищут много автомобиля. Некоторые отдают предпочтение качеству, брендам и так далее. Две половины. Вот те, кто еще не решился, я бы сказал следующее. EVD ⁇ компания прогрессивная и очень молодая, я об этом говорил. И у них есть шанс написать с чистого листа историю китайского автомобиля в этой стране. Возможно, С6 ⁇ начало этой истории. На багате оснащення, солідні габарити та переконливу зовнішність рудник отримав цінник у дуже привабливому діапазоні. Вартість базової, але аж ніяк не бідної версії, стартує з позначки 19 тисяч доларів. Якщо ж ви хочете топову версію, приготуйте близько 26 шести тисяч зелених. Якщо ж ви вже опинилися у салоні Бівайді, то неодмінно звернете увагу на такі моделі, як f 3 від 10 тисяч доларів, або, наприклад, f 6 яка стартує від 15 тисяч зелених. Огодітеся, непоганий шанс, щоб здійснити свою мрію. А з вами була програма Модельний ряд бережіть себе і не намагайтеся обігнати власного ангела-охоронця. Обов'язково побачимось наступного тижня.